Как тут все оформить-то? Ну, сразу тут будет два блока пшеницы. Так-то нет. Блин. А нет. Вот. Блин. Так, надо собрать урожай. Блин, мне все равно инвентаря не хватит. Окей. Вот теперь хватит. Все. Блин. Сразу ядовитый картофель выпал. О, житель. Сейчас я к нему пойду. Так, братан. Приветик. Ёшкин кот. Это называется халява. Снова блоков. Снова инвентаря не хотел. Я уже устал. А, можно же в инвентаре. Так. Все. Еще надо 2 блока. Блин, не взял. Все.
Готово. Сейчас я скрафчу себе новый сундучок. Так, ткацкий станок. Но мне ткацкий станок сейчас не нужен. Так. Создаю. Все. Это лут от мобов. Кожа. Так. Это кости. Гнилая плоть, нитки, лук. Это. Зачем мне 3 зажигалки? Блин. Так. Ну и стрелы тоже. И еще тут это. Ну и можно и вот это взять. Почему мне не наносит урон? Почему? Ну окей. Так. Вот эта подвеска. Еда тоже будет тут. И растения, и еда тут будут. Так, ну вот это растение. Это лут. Все. Ну и типа можно сюда и вот эти инструменты. Все такое. Драгоценности сюда. Ну, типа я не знаю. Так. Блоки. Блоки сюда. Золото сюда. Растения сюда. Это сюда. Ну, голстоун не знаю, но тоже можно считать. Так. Беру это. Наконец-то я скрафчу свою первую алмазную кирку в этой карте. Так, надо опасаться криперов, а то мне лишних взрывов не нужно. Так, он за мной не идет. Это уже прекрасно. Блин, прошло 9 минут. Ну окей, еще 2 минуты буду снимать. Там скрафчу зачаровательный стол и все. Уже буду кончать серию. Первый обсидиан. Как-то быстро. Второй обсидиан. Третий обсидиан.
последний обсидиан. Все. 4 обсидиана я добыл. Осталось просто скрафтить книжку и зачаровательный стол в моем инвентаре. Блин, надо... Добыл я еще 3 пшеницы, но это, к сожалению, не хватает. В принципе, я не коплю. Так, что это было? Что я хотел сказать? Я не такой жадина. Потрачу, вот могу потратить все свои кости. Потратил. Так, сюда. Просто мне надо 18 штук. Так, если у меня 6. Так, там мне нужно 10. Блин, картошка. Редиска. Сюда. Уже 27 уровень. Нормуль. Уже надо что-то делать, потому что мой сад увеличивается. Так, сколько мне еще надо? Все, по-моему. Или... Так. Сейчас надо проверить. Блин, одного не хватает. Все. Теперь все мне хватает. Вот и мой костер. Хорошо. Да, в принципе, некрасиво. Так, а если... Тогда нужно делать... Ну вот я сделал костер. Как вы думаете, как мне оставить? Как было или как сейчас? Потому что я не знаю. Думаю, что как первым. Ну, потому что, блин, некрасиво. Ну, как очень даже красиво. Но дым-то набирается тут. А так вот некрасиво. Так, надо тут убрать. Сейчас надо там поставить
Серьезно? И вот тут. Убрать эти блоки. Вот это костер. И сделал даже вот знак, чтобы, ну, найти мой дом. Так. Блин. Я просто спешу, блин, потому что у меня очень мало времени. Так. Кожа нужна. Наконец-то я сделал стол зачарований. Окей. Конец этого видео. Всем пока, с вами был Grand Black. Подписывайтесь на мой канал. И ставьте, конечно же, лукасы. Видео было шикарным. Ну, я не знаю, было ли это шикарно. Вот я сделал костерик. Скрафтил стол зачарований. И... блин, даже не помню, что я сделал. Ну окей, всем пока.